Так, очередной патриот у нас приехал с жалобами на посторонние шумы с переднего моста. Вот в таком состоянии один из подшипников дифференциала. Он совершенно свободно гуляет в своем посадочном месте. Сепаратор уже развалился весь. Ролики повыпадали. Все развалилось. Он прям вклинивает, он даже не крутится. Ну да, не живой. Ведущий шестерня тоже в таком интересном состоянии. Вот здесь идет шайба упорная. Она приварилась к обоями. Вот эта обойма у нас идет сепаратора подшипника. Дальше они сварились вместе с распорной втулкой. Все, в общем, все это теперь единое целое.